Добрый вечер. Да. Вы с Украины? Да, мистер Суджа. Вот как раз показываю такого товарища прикольно uh -huh. Что это за товарищ, расскажите, будет ласка. Ну, это украинец в Суджанском, ну, Кольской губернии, собственно, в Суджанском районе. Этот uh -huh. ист, российский историк и писал, что украинцы в большинстве, большинство составляют в Ходмышском уезде 70%, в Суджанском 63%, 55%, в Новоскольском 40% и 60%, в Миропольском 56%, в Белгородском, Коровском, Каменском, Путивлицком, короче. Я извиняюсь, я вас перебью. Как звать вот этого выдающегося человека? Дроздов Иван. А, не Иван, извиняюсь, Константин. Да. Иван. Константин Дроздов. И он украинец. Нет, он российский историк и краевед Курской области. В 2015 году в работе Суджа и Суджани в отечественной и зарубежной истории и культуре как раз его статья была «Русско-украинские взаимодействия процесс институтизации национальной идентичности на территории Суджи». Прекрасно, люблю историю. Да, прикольная віч виходить. Писал... Я вас е е е е еще раз спрошу: ви з України, правильно? Так, да, я ж говорю же. Будь ласка, розмовляйте зі мною українською мовою. Так, да, без проблем. У мене якраз тут дуже такий цікавий май... mm -hmm. є телеграма з Ліговсь Ліговського повіту. Если що, я вас научу в этой мові, не переживайте. Дядько, а ти, хоч, ти хоч би навчився своєю розмовляти, а то бачу, в тебе не виходить. то Свої будь не ласка, Не плач, не плач, О, не плач, плач тільки. Я розумію, що це тяжко так. Не вміти розмовляти на власній мові. Я свою не знаю, но вашу знаю українську мову. Що таке цвинта? Я русский язик мало мало знаю, а от українську мову приклонилась. Що таке цвента? Що таке цвинта? Вимучує. Що таке цвинта? Це вінدي, це ти. Позоріще. Все позоріще. Я не можу. Жалюгідний, просто жалюгідний. Так ось, власне, я тобі дещо хотів зачитати на українській мові. Якраз це звернення, звернення, звернення делегації міста Короча на Свобожанщині до голови української делегації на переговорах з радянською Росією. E, Значить, Тут вони пишуть про те, що хочуть приєднатись до української держави. Але користь ще не таке велике. Тут саме, саме цікавіше, що взагалі писали з Львовського повіту, то ще я шукаю зараз, обоєні і так далі. І ось вони писали, що. Ми є представники населення льговського повіту Курської губернії, деякі з нас були змушені з великою небезпекою для життя покинути насиджені місця. Інші збідніли через втрату майже всього майна, пограбованого більшовиками. Ми не є представники населення юридичного значення цього слова. Наші уповноваження, голос нашого власного сумління. Уряд України повинен зрозуміти, що при утворенні на Курщині умовах немає ніякої можливості влаштувати хоча б таємні громадські зібрання, які б могли. Дати нам писані уповноваження, у всякому разі, не дивлячись на те, що зносини з Курщиною підтримуються через небагатьох людей, з яких кожний важить головою, переходячи через фронт, ми з певністю можемо сказати, що записка відбиває настрій переважної частини населення, котре не, солідар... не солідаризувалося з більшовицькими бандами на грнагарунці стремлінь до грабіжництва і насилля. Ось вони також писали про те. Що мають надію, що голос українців, мешкаючих у Львовському льго повіті, буде вчутий і що лінія державного кордону буде переведена хоча б по тій лінії, яка намічена в кінці попереднього відділу, мається на увазі те, що на 20% вище від Львова буде межа кордон Української держави гетьмана Петра Скоропадського. Цікаво? Молодець, прекрасна мова у тебе. Цікаво, правда, що Курська. 에... Повіті ну, Кольської губернії. Ну, цікаво, так, що повіти Курської губернії хотіли в українську державу. Ти, ти, ти владієш мовою прекрасно. Ще раз запитую: цікаво, що з Курської губернії хотіли приєднатися? Повіті. Так, да, цікаво, цікаво. Ось ще звернення мешканців Обояні, обоєнського повіту. Ясновельможому гетьману вся Україна представників від міста обоєнів у боянському повіту. Місцевого голови, Микит Сінчі, з земельського голови, Мик'янщина, голосної старости. Ось, ну що ось, таке? Вам же подобається українська? Ось вам супершвидка українська. Згідно з мапами України, наш обоянський повіт, як заселений дійсними українцями, лежучий на південь від річки, Сейму, що кладе на Курщині, етнографічний кордон між нами і мо... Належить бути приєднаним до материнської держави під владною і щирою руку вашу. Нашою кров'ю заплачено нами за право жити під рукою вашою. І то буде мета наша перед ясними очима вашими. Громадський договір. Наш має пан міністр справ закордонних. Тепер допомагаємо державного слова вашого, як буде нам Бог допомагає. Бачите. Курська область Це. Этническая земля украинцев. Да ладно тебе, что ты про Курскую область? Нужна... А почему вы не защитили кордоны? Лучше про Донецкую республику проговори позапрошу. Чему не защитили власти кордоны? Донецкая республика, это чужая. А ваша Это наша. Ваша Что там в Курской области? Не в курсе? Вы же нац. О! А теперь розкажи мені, розпаковуйся, как будет. Спаковуйся, спаковуйся. Как на української мові буде нація? Ось, ось так, ось так, так ось так вона буде. Ось так вона буде. <схот> ось так вона буде, ось так вона буде, бачиш? Ось так вона буде. Не-не-не, ти не, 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 не українська мову, так, так вона буде, вона буде, так вона буде да. виглядати, бачиш? Ось іменно так. Коли, коли заходять в українські війська, виглядає нація ось ця, на колінах. Стоять именно перед украинскими воинами. Ничего. что? Что теперь? Что теперь? Что теперь? Ты кажешь, что там? Что там? Кого там? Кого там? Что там берут? Страшно. Ничего страшного. Ничего страшного? Ты посмотри я... права. Это нормальный планшет себе купил. Ничего страшного. Он, видишь, как распаковался. Любишь ты там что-то. Ты просто... Брехуевый, московый, типичный. Ну, что там? Слава Украине! Героям слава! Что там? Границы Родины священные, неприкосновенные! Ну, что там? Границы Родины. Неприкосновенные, получается? Что? Что Глаза режу, Убери. планшет нормально Быду Земля. Зализа бетоном. Груз, печаль. Mm? Mm. Что ты там сказала? Грусть печаль. А че так? Да, связь mm. мотанула с человеком. Mm. Что там, что-то важное обсуждали? Ну да. <связь> <связь> Общались просто приятно с, с, с мальчиком. С Мальчик. С парнем из Дагестана. Mm -hmm. Вам нравятся кавказские ребятки? Mm -hmm. Ну, они посерьезнее будут, чем у нас тут. Mm -hmm. Серьезные. На чего, кстати, переехали туда? Нет. Там, mm -hmm. да. Там... Повещали... <связь> Своя религия, свои правила. Там, как минимум, проколы не принимаются. Ай! Ну, так посерьезнее а все, прикол... конечно. А мне проколов дофига. Я люблю выделяться из толпы. <laughs> И татуировку планирую набить, поэтому. Mm. Ясно. Видите, как получается: парни из -э -э кавказа нравятся, а законы не очень. Не, мне просто нравится их позиция, как бы, и все. Ну, как бы, как они живут, как они думают. Но сходить в какие-то отношения, допустим, с дагестанцем я бы не стала. Потому mm -hmm. что там все вот эти вот запреты, там какие-то правила, которые надо соблюдать. Я не люблю ограничения, ограничения какие-то в свободе. Я тогда не понял, туда... а что же нравится в их жизни верность как минимум mm -hmm. у меня есть много знакомых из Дагестана парней которые очень верные и то есть если допустим у них э, есть девушка то у них подруг никаких не может быть даже с кем они могут общаться хотя бы не они сразу откладывают их на потом ну, так это ж... я все связано с как раз с законами строгими с религией. это не не только это, это в основном у них нравится Понял. Ну и все. Понял. А вы сама кто будете? В смысле? Русская? Ну да. С какого региона? Со столицы Алтайского края. Это какая? Барнаул. Барнаул. Угу. Там только русские живут или еще кто-то есть? Ну, здесь много кто живет. Здесь почти 800 тысяч человек. А ваши предки как попали туда? Родились тут. А их предки? Родились тут. А их предки? Не, у моей... А, не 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 если в Алтайском крае, то родились тут, а если конкретно в этом городе, то Uh, их предки живут в разных городах, а они уже живут здесь, познакомились тут. Вы вроде как на каких бурятов или этих, э, там, всяких ханты, не похожи. То есть вы заезжие, ну, ваши предки заезжие, ваши далекие предки. Меня интересует, как они сюда попали, каким образом. Родились тут. У нас в Алтайском крае все мои прям по самое пятое колено, они все здесь родились. То есть никто не ни приезжал, не уезжал. По шестое колено я уже не в курсе. Туда я не залазила. Не спрашивала. Это пятое, это какое? Это царские времена уже? Это революция? Без понятия. Пятое колено. Это Надо меня спрашивать. Я не сдала экзамен по истории. Буду в этом году пересдавать. А чё так? Не успела. А. Ну, это смешно, если честно. Не успел, я болела. А пересдачу никто не дает. А что вы, кстати, знаете, вот вы же готовились, да? Вы готовились по экзамену? До экзамена? Нет, Не готовилась, да? Там что, Там просто э, на тетрадку, короче, все темы записываешь, потом берешь тебе тему, э, тебе какую-то тему дают, ты идешь, записываешь э, с тетрадки тему, вот это вот все про эту тему на листочек, а потом идешь уже к преподу и просто читаешь с этого листочка, и все. Это mm -hmm. тебе не одиннадцатый класс, это не ЕГЭ, а вам. Не надо тут. Mm -hmm. Mm -hmm. Не, ну это, так, так вам же что-то надо по все равно подготавливаться как-то? Что-то учить надо? Просто тетрадь, чтобы все темы были. Все. Ну, знать, какую-то тему, да? Или что? Нет, просто, чтобы все темы были написаны и все. Это единственное, что нужно. В смысле? Я только что сказала. Вам просто надо знать, какие темы? Или что? Нет, просто нужно, чтобы все темы были написаны в тетради. Все. Если все темы написаны, и тебе дадут, допустим, э -э с какой-нибудь, ну, листочек с какой-нибудь, допустим, не знаю, темой, а у тебя этой темы в тетрадке нет, то тебе будет. Поэтому нужно, чтобы все темы были. И по них нужно подготовиться. Просто надо переписать тетрадки на... на э Это такой экзамен, типа, Чисто... переписать чтобы... тетрадки да. в другое что-то? Чтобы да. что? А в чем ее знание появляется? Ни в чем. Тут главное, чтобы ты просто написал, потому что не знаю. Я, короче, без понятия, в чем ее знание, я ненавижу историю, честное слово. Ни, не, не нашу, ни чего то еще. Это где Это Это где так сдают экзамены? А, в технике. Ну, в техникуме, возможно. Я понял. Ну, это я говорю, это не ЕГЭ, это не надо тут. Ну, Прям да. чего тут стараться учить вот эти 800 билетов? Нет, а по на математике. Вы, нас вы на же кого жестово. учитесь, кстати? На военного кинолога. Военный кинолог? А что он делает? Ну, любом... Собачками работаем. Военный кинолог? Да. А с собачками что именно типа? Дрессирую, развожу. Учу собаку разным командам: искать э, огнестрельное оружие, наркотики, взрывчатые устройства, mm -hmm. людей спасать. Mm -hmm. Интересно. И что, а как это вообще? Вот как возможно, вы уже выучили, как можно научить собаку искать людей? Я не выучила, у меня только второй курс, я только перешла на этот курс, я не имею... Я имею в виду, есть у вас какие-то уже методология, там, как это все делается? Без Вам понятия. Вам Не. Нет? Нет вот. я послушала, единственное, что будет на экзаменах, это единственное, что меня волновало. Ага. Я поняла, что там это... потому что у нас половина группы просто не сдают уже. М -м. Твою мать. Понял. Я-то думаю, что у меня экран? Плохо моему экрану. Все, уже зарядка. Один процент. А, ну все, ну хано. <свят> Ты уже хано. Ноль процентов. Что этого кино? Ну, вроде интересная профессия, но... На что-то странное, вообще путанное максимально.